Сам порад, как э, взагалі оценить выступку Украины команды, законов матча с Донецкой профессиональным Ну Мы сделали, провели хорошую работу, мы показали неплохой баскетбол, я считаю, и поменяли полностью нашу защиту против Донецкой. Не было, не выглядела она такой беззубой, как в игре против Донецкого недели раньше, и мы поставили акцент, сконцентрировали на закрытии зоны. У нас это получилось, и мы держались довольно-таки близко к сопернику, но процент попаданий, который показал Донецк в этой игре, ну, вот он выше своих средних показателей, и они нас перебросали с периметра, и те семь очков, которые мы проиграли, они действительно показали Клавдо По нашей команде Клин, Трэвиса Петерсон, и, вот, и, как Ну, и, как ну, выстрелили? вы видите, когда есть команда в нападении, мы, я же говорю, защиту показали довольно-таки неплохую. Мы и с Киллинг с Уортом справились 14 очков, и в первой половине справились я, с Кингом 7 очков. Мы справились с лидерами. Маколи также был не так же результативен. Но в нападении выпал Шеймас Боксли 9-1 с поля. Мавунга был на себя не похож, не знаю причины. Разбираемся до сих пор неактивно активно играл в нападении. Эти два игроки, и не хватило их очков в нападении. По Юджину Лоренсу, сколько ему важко выпрямил весь матч такого Ну, если вы посмотрите статистику и до травмы Юджина Лоренса и после травмы Янга, то вы почувствуете разницу, в первую очередь это касается потери. То есть игрок начал делать с Донецком 9 потерь, это не то, что много, это ужасно много для такого игрока класса. Это усталость, это, поэтому это в первую очередь кажется на ошибках. По украинцам эта ситуация? Все живы-здоровы, Фресенек тренируется в полном объеме. То есть пока все живы-здоровы. А Ян? Я думаю, химику он восстановится. лично команда как поражала за Гривен? что не в финал и за Гривен, оказались. Не, Нет, настроение нормальное, мы готовы к Николаеву ездили смотреть во Львов игру, Львов-Николаев. У меня не было информации по двум новым игрокам Юрчевичу и Кларк. Два новых игрока в составе. Я не знал, что они собой представляют. Просмотрели игру, показали ребятам, провели разбор. Уже два дня готовимся. То есть мы готовы. Урасковы львова, я думаю, это Миколаев за ВД Безусловно, они неплохо играли. Я говорю, бывает, что команда неплохо играет и проигрывает с большим счетом. Показали хороший процент трехочковых. очковых. Довольно-таки долго держались на районе 10 очков и меньше. И... Просто начали беречь силы на нашу игру. Ну, Зарастаря домашних матчей. Если кому уже мы дома проводим. Ну, серия из двух матчей. Ну, потом матчей. Да. Безусловно. Я уже понял, по нам очень сильно выбивают разъезды. Эти разъезды, переезды. И сейчас дома у нас команда по-другому выглядит, по-другому двигается. И безусловно, важно играть дома.